Наконец-то добрались до места. Сейчас будем располагаться и рыбачить. Пару раз позастревали вон. Красиво так. Бережочек. Красота. Вот здесь порыбачим. Дима уже убежал за грибами. Грибник ярый. Сейчас дождемся Олега с Лехой и начнем рыбачить. Вечера дров принес. О, Дима дровосек. О, уже и разрубил. Ну, давай заниматься заготовкой дров на ночь. Николаевич подготавливает смесь На карпа. О, на карпа. Нет, ну хотя бы лещ. Лещ, да? Вот, хороший. Ну-ка покажи еще Вот, раз. Вот, Так, вот, поближе. Ой, вот. ой, как тут. Хорошо. Нет, давай на костер немножко так разверни, чтобы все видно жарко было. так. Мы еще добавим туда водички, и у нас клюнет лещ. Вот лещ, ну вот минимум вот такой. Какой? Ну покажи. Ну это под лещ. О, Это под лещ. Что-то мы туда А если клюнет вот такой, мы обязательно вам покажем. Алексей Сергеевич, Вот. по это самое поделимся. Привет. Огромный привет. Если нет, оставим. Ну вот и покажем. На Вот что тебя не надо видно. рыбачить. Да. Для этого. Ну водички еще. Дима готовит на прикормочки. страницу. Колы туда. Чесночный и это самое. Для леща. Ек. Утречком все пойдет работать. Щучку заказываю. Да не вопрос. Одну. Не вопрос. А то скажут, блин, просто Не так вопрос. ездил на рыбалку, ничего не поймал. А поймаем? Да я сейчас это... Так, сегодня 5, 6, 5 сентября. 5. 5 сентября. Значит, мы с 5 на 6. Я, мой брат Дмитрий Николаевич, мы приехали на Сысылу порыбачить. Это вычегда. Вычегда? Это Да, вычегда. это на Вычегду. Это вычегда, ты че? Ничего На, страшного. на Вычегду приехали порыбачить. Немножко закрыть сезон. Дмитрий Николаевич, ну-ка в Впереди кадр. у нас еще... В кадр Снимай войди. сюда, куда ты снимаешь? Сюда снимай. Я здесь встану. Давай. Это еще начало. Впереди у нас еще намечается охота. Ну, надеемся, что Алексей Сергеевич все-таки к нам присоединится. Да? Ну, надеемся. Да. Надежда умирает последней. Поедем. Ясно? Дичь. На дичь у нас стреляем. Сегодня нарыбачимся. Какой дичь, лося? Сегодня мы... Не-не-не, лося не будем. У нас... Сегодня мы нарыбачимся. Мы поймаем сегодня много рыбы. Да. А потом пойдем охотиться. Правильно? Мне нравится. С погодой нам очень повезло. Дождя нету. Тепло. Посмотри, вот сюда. Дров сколько привезли. Сколько навезли дров. И все это за один день. Не повторяйся. Серега, а я предлагаю это дело отметить. Так а кто возражает-то? Давай. Я! Присоединяйся. Все, вырубай. Так, Это не снайпер. снимать. Снайпер на охоте. Вверх, Так как не вверх. Салют! Рыбалка. Нет, чтобы оттуда во все видно было, бля. Не Смотри. ругайся. Все, после этого гусей. Предохранителя. Вверх. Так, Дима, О, всё, Дима давай, утку всё, увидел. давай. Дима утку увидел. А, пролетел. Давай, давай, давай. Опа-на! Есть контакт.
какое. Давай, Серега. Следующий. Собака! Слышь, сейчас смотри, Серега, как будет, как его унесет, блядь. Я готов. Давай. Вверх, да? Видишь, как его? Ждем рыбалки. Нет. Это вот видео посвящается Алексею Сергеевичу Маляренко. Давай, звони ему. Ну, смотри, какой красавчик. Ну-ка, покажи красавчика. Ух ты, красавчик. А он даже телефон выключил, прикинь. Он телефон выключил, прикинь. Здравствуйте. Коньячок. 3 звездочки. Наш любимый. Российский. Только российский. По шашлычок. И обязательно запиваем Пепси. Пепси. Спаси. Вот так вот. Дмитрий Николаевич. Примерно ученик. Все вижу, все понимаю. Сказать ничего не могу. Печально. С мятой чаек. Вкусненько. Вот, смотрите. А дай мне попробовать. Даже не морщится, смотри, бля. Смотри. А запивать-то будешь? Огнем занюхаю. Дмитрий Николаевич будет перепрыгивать костер. Давай. Так, вспоминаем пионерские зорьки. Годы. Дмитрий Николаевич решил перепрыгнуть. Не, в пионерские зорьки мы не перекращивались. Опа! Жопа загорелась! А это, смотри, шахтер сидит там, блядь. Глазами светит. Вот наш костерчик. Пионерский костерчик. Ой, красота-то какая. В глаз не попало. Да куда ты, горит же, что ты добавляешь-то? Горит что? Все, согласен. Гори, гори, ясно, чтобы не погасла. Наш шахт... Ой, ё, все разболил. Дмитрий Николаевич, ты когда последний раз в тренажер кушал? Сегодня вечером. Так что давай. О, нифига звезда! Вот это класс! Нельзя, потому что нельзя быть на свете красивый такой, понимаешь? Это Что-то там водичку достать. Блять, не пролейно. Единственная водичка. да? Ах ты, елки-моталки, просил я у Наталки. Просил я у Наталки колечко поносить. Все, ты молодец. Ты лучший. Попросил у Наталки. Не греми Наталкими. Этими. Это вот мы так пытаемся чай сделать. Не знаю, что получится. Но пытаемся. Очень пытаемся. Там, наверное, еще надо заварку положить, да? Сахар и заварочку. Вот заварочка. Чайная. Давай, ложи. Ну, Николаевич, что там Я там зашкерился? обварился. Там, кстати, клюет. Ну-ка давай, шеф-повар, блин. А сколько сюда ложить? Там бичики, да, ложишь? Пакетиков? Давай все. Ну, это Не. Кефир, блин. 4. Кефирчик. 4. Это мало будет, наверное. Маловато. 4. Давай. Я тебе говорю. Блин. 4. Ну, сколько Вот в руку? мы. А, 3 На слабака давай. Раз. Раз. 4. Я тебе сказал 4. Два. Слабак. Три.
3, Чапыри. Где чапыри? 4, Пятью. 5, А где шестью? 6. Ты Там чё, ложка стоять будет. забыл, что ли? Чем? Нормально. Нормально. Чем крепче, тем Говнистей. нормально. Ну, давай, Слышь, давай. Посмотрим далее. Короче, Посмотрим далее. не, мы рыбачим. Где ты рыбачишь? Ты покажи свою удочку. Вон там в машине лежит. Ты в машине рыбачишь? Да. Дмитрий Николаевич, а ты чего ловишь? Он меня поймал уже. Насажу я на крючок Хитрую наживку. Очень Хочешь хочется поймать золотую рыбку. Я дворца не попрошу, мне дворца не надо. Я от рыбки жду лишь один взгляду. Потому что нельзя. Мне руку опусти правую и Нет. левую. Почему нельзя? Нет. Я хочу сказать тост. Алексей Сергеевич, привет! Вот наржался скотина. Алексей Сергеевич! Вот зря ты не поехал. Привет. Как он говорит? Здрасте. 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 Дмитрий Николаевич, у тебя глаза страшные. Напугал. Ему надо челюсть справить. Леща ему. Да, мы, кстати, приехали, он, это самое, крылышко с копченого съел, у него что-то там челюсть прихватило. Да? Ну-ка, где, в каком месте покажи. Здесь вот. Ой, не буду говорить, блядь. Ему надо сюда просто тук. Все нормально заговорил. Все нормально, да? Главное, Костюмчик, чтобы друзья. Да, коллеги. А ты что скажешь, очкурик? А я на рыбалку приехал. Ну, А пока где мы твоя ещё удочка? не- А? Удочка-то где Да твоя? мы пока не закинули. Темно еще. Слушай, ты вот сейчас как привидение, у тебя одно лицо только, а туловища-то нету. Как нету? Нету. Вот. мы туловище. Ну-ка, Негр. вот так видно. А вот так, вот одно лицо. Ну-ка скажи. Уа. Уа. Ой, какой страшный, я чуть не описался. Очкурик. Дуплет. Сразу две. Ой. Сразу две.